чем ассоциируется поход в сауну в 90-е? Это попеть, даже и пострелять. 3 пулемета, 1 автомат. Аня, дуй в спальню. Шкура медведя, лисьи шкуры, сова. Пивка? Давай хотя бы по одной. Друзья, в этом ролике мы в очередной раз разыграем наш фирменный подарок. Не пропусти условия конкурса в ролике. Стародачные места Подмосковья, они обладают, конечно, особенной притягательной какой-то силой. Нас окружают большие сосны высотой в десятки метров. И где-то у основания этих сосен притаилась банька, изготовленная из скела диаметром 40-45 сантиметров. Стройка этой бани заняла у нас около года. Причем, чтобы не повредить участок, нам пришлось вручную заносить все бревнышки, а бревнышки тут по 300 килограмм каждая. И сейчас мы хотим рассказать про стройку бани, которая позволила создать комфортный и уникальный совершенно интерьер для русской банной традиции, для того, чтобы попариться с тем уровнем комфорта и с теми возможностями, которых прежде у нас никогда не было. Если вам такая баня нужна, если вы думаете о чем-то подобном для себя, пишите нам по адресу youtube@artkela.ru. Мы можем отправить вам этот проект, а также рассмотреть возможность строительства точно такого проекта или похожего в любом регионе нашей страны или за ее пределами. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, пишите комментарии, нам это очень ценно. Итак, друзья, внешняя композиция бани – это наша артельская классика. Широкий карниз, низкая высота стены, окна и двери от пола до потолка, панорамное окно, соединяющее террасу и гостиную. Все, как мы любим. Я только не понимаю, неужели в пионерлагерях девушки с веслом были вот такие вот? С сиськами? Ну, думаю, вряд ли. Вот надо понимать этот тонкий стёб. Вот девушка-то с веслом, но это совсем не та девушка с веслом, которая в пионерлагерях нас встречала, да? То есть, ну, согласитесь, такую девушку в пионерлагере было бы странно увидеть. А вот эта девушка с пионерским галстуком, это, конечно, девушка уже по канону, по советскому, как надо. Вот этот удивительный микс рублевского, будем говорить прямо, дворца и этого наследия Советского Союза, совсем из другой эпохи, очень особенное. Здесь и баня получилась вот именно такой, невероятной. Но на самом деле самое удивительное в этой бане, оно, конечно, внутри. Пойдемте посмотрим. Интерьер этой бани заслуживает особенного внимания. Вам ничего это не напоминает? Легендарные 90-е. О них, наверное, будут еще писать книги. А мы сделали то, что мы могли сделать. Мы запечатлели их в дереве и в камне, можно так сказать. С чем ассоциируется поход в сауну в 90-е? Ну, конечно, это караоке, это попеть, это даже и пострелять. Судя по всему, тут у нас 3 пулемета, 1 автомат. Ну, конечно, поход в баню был сопряжен также и с женщинами. Ты, Жань, помнишь, Я помню, да. Как это было? На самом деле, вряд ли Аня помнит, она в 90-е только родилась. При этом, это все-таки не сауна. Это не только про то, чтобы попеть и посмотреть телек. Здесь мы спроектировали, задумали и реализовали уникальную парную с таким функционалом, который мы еще никогда не делали. И мы хотим про эту парную вот прям сходу вам рассказать и получить от вас обратную связь. Что вы об этом думаете? Ну, конечно, вот здесь традиционная уже купель под ледяную воду. Между купелью, кстати, и парной есть еще небольшая барная стойка. Мы стремимся все-таки освободить баню от алкоголя, но у нашего заказчика другое мнение, и при выходе из парной можно выпить бокал пива. Ну а теперь про саму парную. Парная мне очень нравится. Не из 90-х, на самом деле, парная. В 90-е сауна – это маленькая печурка, вагонка, неважно какого она размера. Здесь же нас встречает настоящая печка весом около 5 тонн. И 2 зоны. Зона для парения, зона для посидеть. Причем вот в зоне для посидеть здесь можно разместиться, наверное, человек 5-6 свободно. Либо 2 человека могут лежать. А вот это зона для парения. Но посмотрите, как организовано. Все, как мы любим. Метр с лишним ширина, длина 2,5 метра. Очень удобная приступка, широкая, все супер. И причем можно парить человека, и прям рядом можно нырнуть в купель. То есть ты попарил, и можешь сразу опуститься в купель и вынырнуть уже там. Вот это решение очень интересно. Второй момент, который мне здесь очень нравится, что вот эта стеклянная стена, она дает
конечно, совершенно иное ощущение в парной. Парная стала как бы двойной, то есть ты в парной наблюдаешь и улицу, за счет того, что тут есть окошко на улицу, и гостиную, половину бани отсюда из парной можешь наблюдать. Очень много света, очень много воздуха, очень классное пространство, мне прям супер понравилось. Мне очень нравится, как устроен этот полог подвесной, то есть у него нету каких-то ножичек или нету глухой стеночки. За счет этого прям вот классное ощущение, что он в пространстве висит. Кстати, также сделана и вот эта дополнительная ступенька, которая служит очень важную роль, чтобы человек, который парил, он парил на удобной высоте. Она тоже не стоит глухо на полу. Есть отступ 10-сантиметровый, который тоже приподнял, и ощущение тоже, что он парит в воздухе. Я бы еще, конечно, хотел рассказать о сложности, которая есть у такого технического решения. Дело в том, что если очистная система этой купели, в ней будет хоть небольшое количество хлорки, запах хлорки будет попадать в парную. И это основная проблема. Поэтому, если вы будете делать такие себе купели, обязательно беспокойтесь о системе очистки. Она не должна быть стандартной, как в обыкновенном бассейне, она должна полностью исключать использование хлора, чтобы парная была свободная от этого запаха. Обливной цилиндр, почему не ведро? Очень эффективное решение, если у вас низкий потолок. Здесь, в принципе, можно было бы поставить и ведро, но вот если потолок низкий, то вот такой цилиндр, он позволяет разместиться даже с низкими потолками. Ну и, конечно, традиционная лейка. Ань. Пивка? Ну, давай хотя бы по одной. Может, попробуем? Попробуй, но там, по-моему, пива нет. Нет, только вино. Друзья, жалко, что тут еще у нас не заправлено пиво, хотя я бы предпочел квас. Вот если бы Аня наливала бы квас после парной, я думаю, это был бы прям идеальный формат. Но, с другой стороны, кто-то, наверное, выберет и пиво. Пишите нам в комментарии, что выберете вы, пиво или квас. А может быть, лимонад? Ну нет, я за квас. А я за лимонад. А еще я люблю боржоми. Ладно, пойдем дальше, что мы о наших вкусовых предпочтениях залипли. Друзья, хочется в 2 словах рассказать о нескольких мифах, которые сопровождают Кела. Исходя из нашего опыта, опыт уже 12 лет, работы с этим материалом, мы знаем, все, что можно, наверное, знать об этом материале. Мы, по крайней мере, к этому стремимся. Мы изучаем опыт наших предшественников, финские компании, которые давным-давно работают с этим материалом. Мы смотрим то, что делается вообще вокруг в мире, в том числе по этому материалу. И мы хотим поделиться с вами всем тем накопленным опытом в этих нескольких тезисах. Что Кела из себя объективно представляет, а чем он не является, чтобы, с одной стороны, не идеализировать этот материал, одновременно при этом не принижать тех удивительных свойств, которые есть у этого материала и которыми мы очень гордимся и используем их в нашей каждодневной работе. Миф о Кела как о материале, у которого свойства абсолютно не соответствуют заявленным, что Кела — это просто обыкновенный сухостой, его вообще придумали, потому что этот сухостой девать некуда. Это миф может быть недобросовестный, кто на самом деле в тему погружен, и те, кто на самом деле хотят узнать, легко проверить, что Кела — это материал, давно используемый в лучших спа-курортах в Финляндии, в Германии, в Голландии, даже в Японии. Этот материал воспринимается как самый ценный, самый подходящий для экологически чистых комплексов банных, для гостиниц, и для дорогостоящего жилья. Самое дорогое жилье в Финляндии, в горнолыжных курортах, это именно Кела. Поэтому, конечно, не так легко и просто найти этот материал в тех качествах, о которых мы говорим. А что это за качество? Это качество высокая плотность, отсутствие древоточца внутри в древесине, и это формируется благодаря плотной древесине, которая именно на полярном круге, там, где растет Кела, она есть, такая плотность. В средней полосе в Подмосковье, в Тверской области, Костромской, где тоже сухостой есть, эти деревья действительно не подходят только для растопки печи. Поэтому ни в коем случае не надо путать сухостой и Кела. Кела — это материал, который произрастает, или добывается Кела только на полярном круге в очень узкой полоске лесов в Карелии, в Финляндии, может быть, еще в нескольких регионах России. Все, в других регионах это уже не Кела, это сухостой, и он не обладает теми свойствами, он слишком мягкий, слишком рыхлый. Если из него построить дом или баню, то тех качеств, которые есть у Кела, их не будет. Итак, Кела — это материал, отличный от сухостоя. Происхождение Кела — это северная часть Карелии, северная часть Финляндии. Только там формируются условия для того, чтобы получить такой материал. Мы рекомендуем тем, кто в этом сомневается, хочет пощупать, потрогать, приглашаем к нам в гости, посмотреть, легко отличить бревнышко Кела от бревнышка сухостоя. Мы об этом тоже рассказывали. Вот по этой ссылке можно посмотреть видео, где прям подробный рассказ про отличие этих двух материалов. Второй миф. Миф о том, что Кела — волшебный материал,
у которого нет усадки, нет растрескивания, не требует вообще никакой защиты ни в каких условиях. То есть можно его хоть в воду, хоть на землю, ничего с ним не будет. Это мифы, которые, с одной стороны, очевидно, не может такого быть, просто потому что так природа устроена, что дерево в любом случае предназначено, чтобы рано или поздно полностью разложилось и дало жизнь новым деревьям. Так в природе заведено. Защита древесины может отсрочить этот период, но не может полностью это исключить. При этом, если мы говорим о правильных условиях эксплуатации кела, то действительно у кела нет никаких ограничений по сроку службы. Если говорить точно, то от 100 до 300 лет, если на нее не попадает вода, если она в хороших условиях, она проживет. С другой стороны, если кела использовать неправильно, то есть на открытых частях, под солнцем, под дождем, под снегом, то срок службы значительно сокращается. По нашему опыту мы делали открытые ограждения из кела, это 5-7 лет, и уже есть дефекты точнее, на поверхности. Поэтому рекомендуем с умом относиться к использованию кела, то есть прежде всего это материал для стен, для открытых участков, которые не надо закрывать, декорировать ничем, для очень красивых, и в этой красоте, естественности основная сила кела. Там, где можно использовать лиственницу на открытых палубах, например, или там, где можно использовать кедр для обшивки потолков, там, где не нужна прочность, а нужен аромат, запах. Или, например, в парной нужно, чтобы минимально смолистая была доска, поэтому, опять-таки, рекомендуем в парной именно кедр для полоков, для потолков. Для пола мы рекомендуем твердые породы древесины, дуб. Мы лишь иногда используем на полах кела. В общем, мы рекомендуем использовать тот материал, который реально к этой поверхности, к этим условиям эксплуатации максимально предназначен. По большому счету, мы не хотим идеализировать кела, мы не хотим, чтобы люди думали, что это решение всех проблем, потому что у нас есть большой опыт эксплуатации именно кела, и мы понимаем, что можно, а что нельзя. Пишите нам, мы всегда готовы рассказать, дать совет о оптимальном использовании дерева или кела в тех или иных узлах, в тех или иных архитектурных решениях. Миф о том, что кела – это плохая энергетика, что якобы, если это мертвая древесина, то получается, что мы живем в мертвом дереве, и это плохо, что лучше строить из обыкновенной древесины, естественной влажности, и это хорошо. Но если пользоваться такой логикой, то скорее жить в доме, построенном не из кела, это убитые деревья. Деревья, которые жили, которые спилили, их как-то обработали, покрасили и сложили из них дом. Дерево не может жить, если оно используется как материал для стены дома, очевидно. А вот у нас получается, что дерево никаким образом не пострадало. Мы используем уже деревья, которые сама природа нам словно бы отдает, а эти деревья закончили свой жизненный цикл, и у них началась, по сути, вторая жизнь. Я думаю, что никакой негативной компоненты тут нет. Есть еще один прикольный миф, но я по-другому не могу назвать, это просто прикол, что якобы сруб из кела может заразить окружающий лес, потому что там же древоточец, там же короед, вдруг окружающий лес заразится. Ну, нет, конечно, такого нет, не было и никогда не будет по двум причинам, потому что у кела нет коры, следовательно, там нет короеда, хотя есть следы от короеда, но эти короеда закончили свою жизнь много десятилетий назад в Карелии. И кела очень плотный, поэтому тут нет древоточца, это видно по поверхности, можно посмотреть, как наша мебель сделана, видно, что в стволе нет ни ходов древоточца, ни, конечно, самого древоточца. Кела абсолютно нейтрально, никакого вреда нанести окружающей среде не может. На мой взгляд, напротив, как раз именно лес, сосновый, еловый, не так важно, очень прекрасно сочетается с нашими строениями. И я смело могу рекомендовать кела для строительства на лесных участках. Это прекрасное сочетание лес и дом из кела. Друзья, мы ответили на несколько основных мифов о кела. Наверное, есть еще. Пишите в комментариях. Будем рады развенчивать новые мифы, если они будут появляться. Овальная купель. Квадратное помещение. Выглядит нарядно. Похоже, да, как будто это вот такая стендалон, отдельно стоящая ванна. Такой же подход, и есть окошечко. Классно. Но я, тем не менее, подумал бы и о функциональности. А что если нам ставить квадратные, повторяющие форму купели, чтобы было больше места, пространства? Потому что здесь, вот если, например, 2 человека захочет окунуться, будет тесновато, на мой взгляд. Ну, пойдем дальше. Есть же еще очень важное помещение. Почти в каждой нашей бане есть спальня. Подождите меня. Аня в тот момент должна там быть. Да. Аня, дуй в спальню. Я же говорю, подождите меня. Пойдем дальше. Я бы еще хотел показать те детали, которые делали мы, и те, которые делались уже не в нашей мастерской. То есть, скажем, вот эта дверь, это наша артельская классика, это сухостойная доска, заболонь, все как мы любим. И это сделано в нашей мастерской. Мне кажется, очень хорошо вписывается в внешний интерьер.
А вот то, что сделано уже не в нашей мастерской. Посмотрите, оцените. Это горный кавказский тополь. Отполированный, отшлифованный, блестит и где-то, может быть, даже не контрастирует с кела, а как бы конкурирует с кела. Потому что кело, оно пестрое и такое многослойное, многоцветное. Но это еще более многослойное. И еще в довершении такая же брутальная каменная раковина. Кран с ума сойти, черный, резной, прям очень богатый кран. Так, ну а если вам мало, то посмотрите на зеркало. Это еще дополнительный цвет, дополнительная фактура. Поэтому здесь, по сути, 5 поверхностей. Каждая обращает на себя внимание. Что скажете, как вам такое сочетание? Есть еще одно помещение, которое в 70% случаев наши заказчики обязательно ставят галочку, что да, им это помещение нужно. Это, конечно же, спальня. Ну, тут они, конечно, время зря не теряют. Селфи, все вот это. Шкура медведя, лисьи шкуры, сова. Хорошая музыка. Музыка. Ань, ты... Я понимаю, я знаю. У меня тоже такой же был, только еще больше. И кассетник, да. Жалко, что здесь кассета. Кассетник. Вот у меня дочка уже не знает, что такое кассета. Ей 11 лет, она не понимает, что такое кассета, зачем она нужна. Совершенно непонятно. Я подозреваю, что она даже, наверное, CD-диск уже не понимает, зачем. Про пластинку даже боюсь спрашивать. Но обратите внимание, Boney M. Это прям спальня из 90-х. Это то, как в идеале хотелось представлять себе и видеть баню и спальню в бане в 90-х. А сделали мы ее сейчас, в 2020 году. Что скажете? Нравится ли вам это? Кстати, Ань, что скажешь ты? Ну, так неоднозначно. Здесь сочетаются такие шикарные вещи, вот, типа этой огромной кровати, изголовье тополя, наверное, больше 2 метров высота. При этом светильники здесь в таком лофт, упрощенном, грубоватом стиле, дизайне, но в целом более-менее тут все логично. Кстати, хочу еще одну штуку показать, которая в 1000 раз древнее, чем все, что вы вокруг нас видите. То есть вот эти стволы кела, им 300-400 лет, тополю, я так полагаю, чуть поменьше, а вот этой раковине несколько миллионов лет. Это не дерево на самом деле, хотя если смотришь, то очень похоже, что дерево, есть годовые кольца, есть структура, она даже как бы словно отслаивается и раскалывается, как будто его топором срубили. Но на самом деле это окаменевшее дерево. Это дерево, которое миллионы лет назад умерло, и стало потихонечку разлагаться, и пока оно разлагалось, известковая порода проникала, повторяя годовые волокна дерева, и со временем дерево исчезло, сформировалась окаменевшая известковая структура, которая идеально скопировала тот ствол. Когда формируется проект дома, очень важно расставить вовремя мебель и учесть все ваши хотелки. Вот здесь, кстати, заметно, что не все хотелки были сразу вовремя озвучены. Если бы мы понимали, что вот здесь вот при входе хочется иметь такую вот кухню-бар, то, наверное, можно было бы немножко по-другому спроектировать этот оконный проем, потому что сейчас получается, что часть этого оконного проема загорожена вот этим баром. Камин подвесной, он позволяет, по сути, где угодно разместить на самом-то деле камин, в любой точке пространства. Но, конечно, опять-таки лучше, если это заранее предусмотрено, чтобы появилось какое-то пространство, ниша, где бы этот камин идеально смотрелся. Но, кстати, с камином у меня меньше вопросов. Вот к бару у меня есть вопрос, все-таки он немножко перегораживает. Объявляем новый конкурс. Напишите, пожалуйста, 3 вещи, без которых невозможно себе представить настоящего нового русского. Того самого нового русского из 90-х. Автору самого точного и самого прикольного ответа ждет наш артельский специальный приз. Отполированный как никогда. Не хуже, чем здешняя отполированная мебель. Друзья, я хочу объявить победителя. Победитель выиграл вот эту лавочку. Она будет отправлена ему, где бы он ни находился. Победителя нужно написать нам на адрес youtube@artkela.ru, чтобы мы смогли отправить ему приз, где бы он ни находился. Спасибо за участие в конкурсе. До скорых встреч. Пока.